Следующим комплектом в работу зашли 17 диски. Диски полностью песочили, поубирали повреждения, подварили, где было необходимо, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить темный европейский графит. Финальным этапом скроем порошковым лаком. Прошел у нас цикл печи, 17 диски выехали по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел очередной цикл печи, 17 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 17 ремонтных дисков. В основном цвете темный европейский графит. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.